Однако с укреплением морозов возрастает угроза сельскому хозяйству, в особенности животным. Если у фермеров проблемой может стать нехватка кормов, то для оленеводческих хозяйств главную опасность представляют хищники. О том, как с этими проблемами справляются в Алданском районе, материал Татьяны Вахниной. Холодное время года – своего рода испытание для фермерской отрасли. Между тем, в Алданском районе зимовка проходит без особых проблем. В хозяйствах насчитывается порядка 600 голов крупного рогатого скота и столько же лошадей. Корма животным хватает. Сенажа в прошлом году было заготовлено достаточно. Фермеры увеличили объем посевных площадей, восстановив заброшенные участки. Во-первых, это связано с вводом новых площадей. Наши хозяйства за предыдущие 3 года отработали очень хорошо. Проведена большая работа по восстановлению пашин и сенокосов на 350 гектарах земли. А в этом году мы, надеюсь, зимовку пройдем нормально за счет собственных кормов. Единственное, то, что мы купим, это зернофураж. Степень упитанности как крупного рогатого скота, так и лошадей нельзя отнести к низкой. Ситуация в оленеводстве куда более сложная. В Алданском районе насчитывается чуть менее 7,5 тысяч оленей. Главную угрозу для стада представляют хищники. У нас всего осталось 150 оленей. Каждый год уменьшается. Совсем скоро не будет, наверное. Сезон охоты на волка открыт круглый год. Борьба с хищниками ведется силами охотников и оленеводческих бригад. По приблизительным подсчетам, на территории Алданского района обитают порядка 300 волков. До октября 2019 года у нас добыто 59 волков. Так, и 4-й квартал у нас еще 14 добыто. Ну, порядка 70, от 70 до 100 голов, это уже постоянно у нас. Мы анализ делаем. Основные способы охоты на волка наземные – это расстановка капканов и отстрел. С прошлого года применяется раскладывание отравы. Однако эффективность используемого препарата невысока. Татьяна Вахнина, Сергей Шипачев, Александр Лукин, Алдан.